Опять скрипит потертое седло. Надо что-то делать. Надо что-то делать. Надо что-то делать. Можете как-то? Ладно, не урчи. Сейчас разберемся. Может поскрипывать подседельный штырь в самой раме. То есть для этого мы достаем подседельный штырь, прочищаем его и заново закрепляем, либо чуть туже закрепляем. Скорее всего, опять же, звуки пропадут. Нет. Хочу отдельно сказать, что смазывать подседельный штырь нужно очень аккуратно, поскольку лишняя смазка может привести к тому, что штырь будет проваливаться. Для карбоновых штырей используется специальная паста, которая увеличивает трение и позволяет затягивать с меньшим усилием. Ну, для алюминиевых штырей, в принципе, тоже можно эту пасту использовать. И, еще раз повторю, осторожнее со смазкой, поскольку смазанный подседельный штырь может быть еще более... доставлять больше неудобств, чем не смазанный и скрипящий. Смазать, смазать, смазать. Эй! Ребята, чем вы обычно смазываете? Это фиаско, братан. Что делать, шеф? Пацаны, берем кусок газеты шириной примерно 2 сантиметра. И оборачиваем этим куском подседел вместе зажима в один оборот. А чтобы газета не сдвинулась, когда вы будете пихать подседел в раму, снизу фиксируем газету малярным скотчем, но так, чтобы скотч был ниже места зажима. После этого все посторонние звуки из зажима подседельного штыря пропадут. Все, что торчит сверху, аккуратно срезаем лезвием.